фамилия Пенька, зовут меня Сергей. Я долго жил и работал в городе Херсоне. Сейчас тружусь в предприятии Укроборонпром первым заместителем. Артур Херувимов, тоже херсонец, который тоже работает в предприятии Укроборонпром. Занимается департаментом контроля за финансовым состоянием и за деятельностью наших предприятий. А мы сегодня Имеем официальный повод и неофициальный повод, так назовем. Да? Официальный повод я его обязательно представлю. Он касается нашего предприятия, которое с достаточно близкой перспективой сможет похвастаться возможностью создания новых рабочих мест и увеличением, скажем так, или наращиванием определенных производственных объемов. Неофициально это, скажем так, в силу того, что мы местные товарищи, а достаточно много интереса сегодня к нам приковано со стороны и республиканских СМИ, и местных СМИ. Вот для того, чтобы снять возможные какие-то вопросы и ответить на вопросы, которые есть, в том числе у журналистов, мы построим процесс таким образом, что мы... Проинформируем официальную часть, а потом перейдем к вопросам-ответам, то есть построим какой-то понятный конструктивный диалог. Да? Если такой подход устраивает, то предлагаю начать. В концерн «Укроборонпром» входят юридически 134 предприятия, 96 их юридически осталось после того, как отошел Крым Луганская-Донецкая область. Три предприятия находятся в Херсонской области. Это завод Палада, это завод, который называется Судмаш и конструкторское бюро Изумруд. Относительно палады все историю знают. Роман Анатольевич не так давно в прессе давал комментарий относительно того, что есть перспективы реализации проекта по строительству ДОКа. То есть, да, один инвестор, с ним предварительно заключены контракты, и мы сегодня ждем от основного заказчика, от казахской стороны, подтверждения в желании, либо в нежелании, двигать этот процесс. Если у них желания такого не возникнет, у нас есть перспектива реализации этого дока в другую страну на условиях совершенно не худших, нежели те, которые были заложены в самом начале. Предприятие Судмаш. В Украине существует концерн, который называется частный концерн Сервис. Это предприятие, которое является одним из лидеров на рынке всего, что связано с тушениями пожаров. То есть техника, гидравлические всевозможные подъемники и тому подобные вещи. Это предприятие системно выигрывает тендеры на поставку новой техники как раз для МЧС. И мы достаточно долго вели с ними переговоры. Суть этих переговоров свелось в то, что мы на базе предприятия Судмаш открываем производство всевозможных подъемников. И вы знаете, да, что это предприятие специализируется на всевозможных гидравлических моментах, то есть, которые позволяют Поднимать грузы там или использовать как составляющие в том числе в бронетехнике. Укрпошсервис сервис готов размещать выполнение собственных заказов на территории нашего предприятия. Портфель заказов на сегодняшний день составляет порядка 50-80 миллионов гривен. Почему такой разлет? Потому что есть системная потребность. МЧС, но ну, объективно все понимают, что происходит в стране, не все понимают, что будет с деньгами. Да? Это даст нам возможность загрузить порядка 100 человек, которые сегодня работают в предприятии, еще создать порядка 60 рабочих мест в этой сфере. Перспектива достаточно оптимистична. Есть еще отдельное направление, связанное с использованием крупноузловой сборки всевозможных автоподъемников. Ну вот образец этого автоподъемника я вам продемонстрирую. Приблизительно так он выглядит. Да, то есть вот эта часть. Шасси, понятно, может быть любое. Да? Вот эта часть, которая телескопическим образом выдвигается, вот она вся может собираться на территории нашего завода Субмаш. Вот и таких машин уже несколько было собрано и реализовано. Сегодня, если будет желание отдельно прессы, мы можем такую машину презентовать или это сделать там в другой день непосредственно на самом заводе. То есть, иначе говоря, херсонцы, которые пришли в Укроборонпром, вот системно навязывают возможность херсонским предприятиям работать на благо Украины. Возможно, это выглядит несколько коррупционно, да, что очень модное слово сегодня, но мы называем это здоровым лоббизмом, да, потому что наши семьи здесь живут, наши семьи никуда не делись. Мы считаем, что когда есть в Украине выбор, где собирать узлы, каким образом, вернее, где размещать то или иное производство, то Херсон, естественно, всего того, что мы отсюда корнями, в приоритете стоит у нас номер один. Официальная презентация этого процесса, если нужно будет, я еще раз подчеркну, произойдет несколько позже. Из амбициозных планов, кто не понимает специфики, сообщу. Значит, самый Крупным подъемником, который сегодня существует в Украине, является подъемник в 35 метров. Это считается рекорд Украины. Да? На заводе уже собран подъемник в 40 метров, есть перспектива создания подъемников в 50 метров. Перспектива, я говорю о том, что есть техническая документация, есть понимание производственных мощностей, каким образом это все будет реализовано уже непосредственно для последующего сбыта. Ну а цена узла и агрегатов колеблется от полутора миллионов до 6 миллионов гривен за единицу. То есть все для того, чтобы это предприятие могло дальше развиваться, принципиально присутствует. Отдельно мы сегодня проводили незначительное такое небольшое совещание координационное. У нас есть идеи относительно использования мощностей предприятия Судмаш для того, чтобы они выступили как комплектаторы на заводах бронетехники, потому что там используются в том числе гидравлические всевозможные узлы, которые сегодня производятся даже не в пределах предприятий концерна, основная наша задача заключается в том, чтобы внутри концерна построить условный замкнутый цикл производства. То есть, чтобы те запчасти, которые производятся на территории Украины, внутри концерна Укроборонпром, внутри же концерна и потреблялись. Вот где-то так. Если по сказанному есть вопросы, готов ответить. Пока речь идет об Украине, речь идет о заказе со стороны МЧС, то есть само предприятие Пош Сервис на 2015 год уже выиграло там ряд тендеров по этому поводу. Перспективы сбыта этой продукции за пределы Украины более чем оптимистичны, но для того, чтобы говорить о сбытии за пределы Украины, нужно обеспечить потребность внутри страны. Поэтому, выходя на более-менее понятное серийное производство, мы сможем выйти в том числе на рынки. Речь идет о рынке Беларуси, в первую очередь, где есть системная потребность. Там есть возможность кооперации с белорусскими предприятиями. Также есть моменты, связанные с рынками постсоветских скажем так, или постсоциалистических республик. Если интересует вопрос России, то с Россией работать мы пока не намерены. По срокам на сегодняшний день, я озвучил, да, уже несколько автомобилей были как испытания да, проведены, собраны и реализованы. Один автомобиль находится здесь, условно, как, как наглядный пример, как, как пример того, что может сделать предприятие. В 2015 году вот те э, цифры, которые я озвучил, они включены в финансовый план предприятия Судмаш и, собственно, должны будут реализовываться. Если интересно, тоже маленькая ремарка: из-за 100% стоимости единицы до 85% будет оставаться в предприятии Судмаш. По этому поводу все. Спасибо. Ну и, наверное, опять же, в силу того, что сегодня происходит в стране, и в силу того, что к нам приковано сегодня более чем значительное внимание, наверное, было бы правильно пообщаться на предмет того, куда мы движемся, что нас ждет и какая в этом смысле наша роль. Да? Нас часто пытаются упрекнуть некоторые коллеги в том, что, имея Романа Анатольевича Романова как генерального директора Укроборонпрома, большое количество местных товарищей в силу каких-то понятных или не очень причин попадают к нам на работу. Мы считаем этот процесс совершенно нормальным, совершенно понятным, совершенно естественным. Кто-то называет это херсонской мафией, мы это называем херсонской командой. Почему? Потому что мафия, она имеет для себя цели преступные, да? а команда имеет для себя цели развития. Так вот, если мы возьмем сегодня за основу всю специфику, связанную с оборонной промышленностью, то это Структура заимела в себе совершенно некадровых военных, которые никогда не занимались тем, что называется, армией, да, там, не участвовали в каких-то производственных и прочих процессах. Это структура, которая требует того, чтобы мы не занимались политикой, а требует того, чтобы мы занимались исключительно производственным процессом. И суть этого процесса сводится к тому, что, создав в государство в 2012 году этот концерн, 2011 задача его заключается в том чтобы оборонная промышленность просто перестала существовать до да? из 134 предприятий 56 предприятий закончили 2014 год с убытками ну, максимальный убыток был миллиард триста миллионов на одном из заводов украины это крупнейший был завод по производству танков и он по сути был остановлен предприятие 24 находились в стадии банкротства на разных уровнях, часть из них и находились на уровне ликвидации. Предприятия, те, которые более-менее имели системную работу, как правило, занимались сотрудничеством с Россией, и, соответственно, как только это сотрудничество прекратилось, остановилось, остановились обороты, да, и предприятия начали иметь задолженности по заработной плате.